прошедшая все тернии из грехов, забытая в безумствах из печали, познавшая масштабность своих снов и силу, что еще не толковали, узревшая падение, подъем и суету, как будто исцеленная от скверны, рожденная украсить пустоту, где действия ее несоразмерны. Отчетливо запомнившая истину пути, почувствовав себя вооруженной, все цели достигает воплоти, когда держалась в ней неискушенной.